Ребята, это снова я. Мотор стоит. Я вот только что его помыл, отмыл. Все шепчет. Да, от воды еще пищит этот самый. Отрегулировал заново клапана. Вот. Вот так вот пока красивенько все греется. Воняет химией сумасшедшей. Вот такая замена. Сейчас у нас 18:55. Я закончу, наверное, час назад где-то. Так что как-то так. Такая вот замена мотора произошла. Все, подписывайтесь, смотрите канал, не забывайте.